Приборы показывали, самолет набрал нужную высоту, идет точным курсом, занял свой эшелон. И Смолин передал управление Игорю Иванову. Внизу проплывали вспученные громады облаков с их причудливыми вершинами, ущельями, провалами и арками, через которые изредка просматривались голубоватые лесные массивы, поля, извилистые русла рек. Земля почти сплошь была закрыта облаками. Оттуда снизу они выглядели грязно-серыми, рваными. 4-ю неделю сеял дождь. И там за толстым слоем этих туч люди, намокшие, озябшие, докапывали картошку, подвозили к фермам корма по раскисшим вязким дорогам, броня распроклятую непогодь, тогда как здесь, на высоте 9 километров, ослепительно сияло солнце. Его было так много, что приходилось даже защищать глаза. С натужным устойчивым гулом, чуть вздрагивая широкими плоскостями крыльев, многотонная машина как бы висела на одном месте, а двигались вспученные облака, а с ними и земля, медленно вращающаяся в пространстве. Смолин любил часы полета. Особенно они были волнующими, когда наступала ночь, и облака застывали в мертвенно-оранжевом сиянии луны. В такие минуты казалось, что корабль один-одинешенек во всем мироздании. Ты несешься неведомо куда меж звезд, и эти причудливые облака скрывают собой уже не Землю, а неведомую, только что открытую тобой планету. В кабине, как всегда после старта, требующего предельной сосредоточенности внимания к приборам и командам, четко следующих одна за другой, члены экипажа еще некоторое время сохраняли напряженность, но постепенно расслабились, потянулись к сигаретам. Механик Капитонов и штурман Ануфриев стали переговариваться. «Сегодня на местных линиях опять застопорка», — хмуро проговорил Капитонов. «Голубым пламенем горим с планом перевозок». «Наверстаем», — откликнулся более оптимистично настроенный Ануфриев. «Ударит морозец, не вечно же будет эта хмарь». «Как наверстаешь? Вдвое больше не посадишь. Видел, сколько опять не добрали? Гоняем порожняком». «На железной дороге теперь то же самое». Радист Левушкин рассеянно, все его внимание было в наушниках, как бы, между прочим, перелистывал журнал «Огонек», разглядывая цветные иллюстрации. «Это по твоей части», — протянул Смолину распахнутые страницы с видами крайнего севера. Скалистые берега Нижней Тунгуски. Оленевод, неторопливо раскуривающий свою трубку. Женщина в больших солнцезащитных очках, следящая за поднявшимся над тундрой вертолетом. Эти очки вдруг кого-то напомнили Смолину. Но кого? Стал копаться в памяти. Перед вылетом, когда пассажиры уже разместились в салоне и экипаж готовился к старту, он, Смолин, задержавшись у Юферева, вошел в самолет последним и невольно обратил внимание на девушку, которая при его появлении резко наклонилась и стала поправлять сапог. Ее глаза закрывали точно такие же очки-колеса. Впрочем, сев за штурвал, Смолин тут же забыл о ней и не вспомнил бы, если бы не иллюстрация в журнале. Неуловимо знакомая почудилась ему в той девушке, поправляющей сапог. В линии подбородка и носа, в светлой пряди волос, колечком огибающей ухо. Это Лена. Захотелось встать и убедиться. Она вполне способна проделать такую штуку, сесть в самолет и скататься со мной в Ленинград. Просто так, даже если для этого у нее и нет особых причин. Спросила же она при расставании, когда у меня будет следующий рейс. Стюардесса Майя, закончив в пассажирском салоне ритуал знакомства, вошла в кабину. У нее с Игорем намечался роман. Она то и дело заглядывала к пилотам. «Как там, Маечка?» – спросил Смолин. «Все нормально, командир»,
бойко ответила она. «Я очень опасалась за одного старикана, грузный такой, необъятный, можно сказать. Наверняка, думаю, с давлением. И зачем только такие летают? Но все обошлось. Железный старикан. Теперь сосет свой леденец и даже попробовал со мной заигрывать. Надеюсь, безуспешно? Ну?» Майя покосилась на Игоря. «А как ведет себя девушка, что сидит по левому борту в 5-м или 6-м ряду? Вот в таких очках, как на этой картинке?» Майя и Игорь многозначительно переглянулись. «Вы ее знаете, командир?» «Не уверен». Майя ушла и тотчас же вернулась. «Есть такая, в очках. Она их только что сняла». «Сняла?» Смолин помолчал, обдумывая, как быть дальше. «Маечка, а какое у нее выражение лица?» «Вы хотите знать приметы?» «Нет, именно выражение лица». «Ну, обыкновенная, улыбается». Майя недоумевала. «Что за странный допрос? Вам не показалось, что у нее вид пацана, который проник в кино без билета?» «Пожалуй», – поразилась Майя. «Командир, а откуда вам это известно? Ведь вы ее не видели. Я должна проверить у нее билет?» «Ни в коем случае». «Зачем же тогда спрашиваете?» «Так надо, Маечка, спасибо». Майя опять переглянулась с Игорем, и они зашептались о чем-то своем. «Это она, Лена», — решил Смолин. «Сидит в полной уверенности, что проникла в самолет незамеченной. В таких очках она обычно появлялась на берегу в полдень, когда солнце было особенно ярко. Потом они у нее пропали, и все решили, что их утащил Черныш и закопал где-то в песок. Но, видимо, она их нашла. Или купила новые, точно такие же». Смолин вырвал из блокнота лист и написал крупно: «Где вам посчастливилось отыскать свои колеса? Маечка, не в службу, а в дружбу. Отнесите, пожалуйста, той пассажирке». «Сейчас, командир». Когда Майя вернулась, Смолин вопросительно поглядел на нее. Она прочитала и словно бы сконфузилась. «Да? Все правильно. Она и должна была сконфузиться». Напутствуемый шуточками и пожеланиями успеха, Смолин вышел в пассажирский салон. Лена сидела там, где он и предполагал, и вид у нее действительно был сконфуженный. По всей вероятности, она никак не предполагала, что ее обнаружат. За спиной у Лены было незанятое место, и Смолин сел туда. «Как вы узнали, что я здесь?» Чуть запрокинув голову, спросила Лена. «Скажите лучше, куда направились?» «С вами. Вы же зачислили меня к себе в экипаж». «У вас, я вижу, много денег и еще больше свободного времени». «Деньги есть, а времени не так уж много. Завтра утром я должна пойти на консультацию в институт, а в 2 часа трактовая репетиция в студии». «Выходит, затевая эту авантюру, вы не учли такой вариант. Из-за скверной погоды нас могут не принять в Ленинграде и переадресуют в Петрозаводск или даже в Архангельск, где мы можем проторчать суток двое. Это было бы замечательно. Никогда не была ни в Петрозаводске, ни в Архангельске. Они могут нас направить еще севернее, в Нарьян-Мар или в Норильск. Недавно я прочитала в солидном журнале, что Норильск – это Ленинград в миниатюре. Вот и не будет большой разницы, где нас посадят. Норильск слишком далеко, горючего до него не хватит». «Какая жалость!» «Вы действительно летите без дела?» «Ага, сейчас же высажу. Пожалуйста, на то облачко, я поплыву на нем за вами вслед». «А как же работа и консультация?» «В студии меня заменят, не одна я там. Подумаешь, 2-3 дня. А к зачету еще успею подготовиться». «Митя, ну, пожалуйста, не броните меня», — вдруг горячо заговорила она. «Мне так захотелось побывать в самолете, который ведете вы, услышать от бортпроводницы. Вы находитесь на борту самолета, командиром которого является пилот высшего класса Дмитрий Владимирович Смолин. Теперь я знаю ваше отчество, а из вас этого никакими бы крючками не выудить». Она повернулась к нему
и весело глянула в глаза. «Ну что в том плохого, что я здесь? Места ни у кого не отняла. С пассажирами у вас не очень, так что Аэрофлоту даже выгодно». В ее голосе и улыбке, сопровождающей речь, было что-то обезоруживающее. «И это даже несправедливо. Я вас почти не вижу. А вы только сознайтесь честно, хоть бы изредка, но лицезреете меня. Не будем сейчас уточнять, с отвращением или Бизонова». «Да, я изменил свое отношение к местному телевидению», — усмехнулся Смолин. «Даже собираюсь купить какой-нибудь ящик». «Вот видите, но как же все-таки вам удалось обнаружить меня? Я надела пальто и берет, в которых вы меня никогда не видели». «Службы Аэрофлота работают четко, и никто на корабль не проникает незамеченным». «Вот как!» Оставаться в салоне далее было неудобно. Пассажиры, сидящие поблизости, стали прислушиваться, и Смолин вернулся в кабину. Там его встретили по-разному. Левушкин сделал вид, что вообще не заметил отсутствия командира. Игорь Иванов сидел за штурвалом и не отвлекался. Зато Капитонов и Ануфриев явно взбивали языками пену, расспрашивая Майю, чьи скудные наблюдения, надо полагать, уже истощились, а любопытство все еще не было удовлетворено. Оба с нескрываемым интересом уставились на Смолина. Он, промолчав, опустился в кресло. Почему Лена упорно ищет встреч, даже не скрывая, что ей хочется побыть со мной? Обдумывал, глядя на бугристо вздыбленные облака. И почему я насторожен, избегаю ее, хотя, если быть откровенным, мне с ней не так уж и плохо. Я словно чего-то боюсь. Чего? Повторения? Утром после инструктажа в штурманской он забежал в бар, чтобы купить сигарет и выпить чашку черного кофе в дорогу. И у него с Натой произошла забавная переброска репликами, из которых люди, стоящие у стойки, вряд ли что-либо поняли. «Приятное, ничего не скажешь», — первая заговорила Ната, поглядывая на него умудренно и чуть высокомерно. «Не чита тем, что вперяли в тебя свои очи сверла. Но у нее, как и у меня, будет нечто свое, с чем сладить не так-то просто». Можно ли из всего этого заключить, что судьба бедного неудачника тебе все еще не безразлична? Иронично и как бы с робкой надеждой спросил он, наклонив голову к чашке. Кто ошибся раз, тому сочувствуют, Димочка. Кто ошибся дважды, над тем уже подтрунивают. А мне не хотелось бы, чтобы это произошло с лицом тебе хорошо известным. Спасибо, Наточка, я ему передам. Думаю, что не произойдет. Как знать, ведь не ошибается только тот, кому уже ничего не надо от жизни. Бог ты мой, как она так выстреливает афоризмами? Уж не влияние ли это Германа? Прежде такого за ней не замечал. Мысленно посмеялся он тогда, а сейчас подумал. Так вот я чего боюсь. Оказаться смешным. Когда пролетали над Волховом, у Ладоги земля в голубых колодцах стала появляться чаще. Ветер, вторгшийся со стороны Баренцева моря в торжественный строй облаков, разрывал их, комкал, гнал. Их стремительный бег на юг казался паническим. Это дохнула Арктика. На смену затяжным дождям с их сыростью скоро должны прийти первые морозы, которые просушат почву. Ледяное дыхание Арктики всегда было оздоравливающим.